Друзья, всем привет! Привет! Наконец-то, слава богу, закончили камин обшивать. Вот такую красоту. Тут у нас высота 5,80. Каменный шпон. Кто не знает, объясню, что это такое. Это вот где-то плюс-минус 2-3 миллиметра, такая ерунда. С напылением типа как камня. Вот, и потом покрывается лаком. Вот это уже все скрыли лаком. Красоту эту. Вот так это поблизости будет выглядеть. Вот эти углы зачухиваем. И делаем такую красоту. Все, друзья, кому интересно, ставим лайки, пальцы вверх. Все, пока-пока.